Тоже сидите дома. Я бы вам посоветовал зайти на мой основной канал «Время природы». Ссылка в описании о канале. И посмотреть, как можно днем провести очень хорошо время. Например, у реки Реут. О чем и вышел мой ролик. Река Реут, скала Мыгла. И, конечно же, самый старый подвесной мост через реку Реут в Молдове. Там будет все. Посмотрите. И, конечно же, подписывайтесь на канал и все такое. А я пойду на диване поваляюсь.